Итак, ребятки, с вами Битарт671, поэт, философ и музыкант. И в этом ролике будет тестироваться вот такая вот гитара Fender Stratocaster. Я покажу, как она звучит в чистом виде, без дисторшена. Единственное, что будет переключаться, это вот этот вот переключатель. Крутилки все по максимуму. И в конце добавится еще немножко гейна. Использовать я буду Roland Micro Cube и записывать буду саму гитару через диктофон. Вот, ну короче, погнали. Переключаю. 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 И опять переключаю. Так, теперь добавляю гейна. На максимум, наверное. И убавлю тогда звук. Как будет звучать в начальном положении. Следующее положение. Следующее положение. Следующее положение. Следующее положение, это самое последнее, самое верхнее, которое вверху находится. Ну и все. Вот все 5 положений, гейн на максимуме, получается звук чистый. Ну короче, как-то так. С вами был Битарт671, я показал примерно, как звучит чистая гитара Fender Stratocaster мексиканского разлива, так сказать, с гейном, без гейна. Ну, в общем-то, на этом все. Спасибо за внимание, подписывайтесь на канал, пока.